Несколько дней назад состоялся, я не боюсь громких слов, исторический съезд партии Единая Россия в Москве, который принял исторические решения, я опять-таки не боюсь громких слов, которые предопределяют стратегию развития России как минимум на 12 лет. На этом съезде, причем эти решения, они в какой-то степени ну, повлияют или будут учтены и в общемировых тенденциях. То Россия очень сильная и крупная и большая страна. У партии регионов, между партией регионов и э, партией Единой России, в 2005 году был заключен договор о сотрудничестве мы к ним проезжаем на съезд, они к нам проезжают на съезд. Наша делегация была на съезде в Москве, то же самое, и выступали наши представители на съезде. Так вот, после того, когда на съезде партии было принято решение о выдвижении кандидатом президента на следующих выборах Владимира Владимировича Путина, во многом прояснилась ситуация на 12 лет. Ну, я имею в виду два срока президентских. Никто ж не сомневается, что там Путин будет 6 лет. И нет сомнения в том, что они изберут, поскольку рейтинг у него никогда не падал ниже 60%. Никогда. Никогда. Так вот, после этих решений Россия стала еще более понимаема для мира, более прогнозируема и более понимаема для мира. Вы знаете, получилась интересная ситуация. И хорошая, и благоприятная ситуация. У России прострелена стратегическая перспектива на 12 лет. Курс их понятен: на укрепление могущества государства, на подъем экономики, на выведение России в число крупнейших государств. Я не сомневаюсь, что в перспективе Россия и Китай это будут две крупнейших державы мира. В этом сомнений никого нет. Они поэтапно идут вот, по стратегии роста. Ну и получилось так и у нас. На 10 лет есть стратегия. Я думаю, сомнений нет, что и у нас Янукович будет 10 лет, ее пересберут, в этом тоже сомнений нет. Таким образом, получилось как бы понимание. Есть понимание в России, стратегии на 10 лет и лидер. Есть понимание в Украине, стратегии на 10 лет и лидер. То есть, есть понимание друг другом целей, задач и стратегий. Это облегчает решение очень многих вопросов. Виктор Янукович сегодня, ну, желаемый гость во всех странах мира. Не успел он улететь в Европу, и он своим авторитетом поднимает и авторитет страны, имидж страны. Не успел улететь в Европу, будучи сейчас европейской политики, когда приходит письмо от Барака Обамы президента, он приглашает его весной следующего года принять участие в крупнейшем в форуме по ядерному разоружению в Южной Корее. Улетает в ООН, встречается там с Бараком Обамой, встречается с госпожой Клинтон. Не успел встретиться там с госпожой Клинтон и Бараком Обамой, когда сразу приглашение от Медведева в России. Вы смотрите на исторический момент, в исторический момент, когда проходит, когда практически простреливается стратегия на 12 лет, кого приглашают в Москву? Лидера Великобритании, лидера Германии, Лидера Италии, Франции нет, приглашают лидера Украины. И вот это понимание стратегии развития друг друга, оно сразу, я бы сказал, облегчило решение многих вопросов. И те вопросы, которые казались такими сложными, сегодня не сразу потеряли в весе, я бы так сказал. Я не пытаюсь упростить все, но сразу стало легче решать многие вопросы сразу была найдена развязка по газу. Сходу. Сходу была найдена развязка по газу. Еще предстоит одна встреча президента в октябре месяце. Но, в принципе, развязка найдена, которая даст возможность значительно снизить ценовую позицию по газу и сделать ее не такой обременительной, а которая была заложена в договоре, подписанной Юлией Тимошенко. Есть понимание сегодня руководителей двух государств, что в реализации стратегии развития двух наших стран, долгосрочных стратегий, огромное значение имеет углубление сотрудничества между с нашими странами, учет, сбалансированный учет национальных интересов. Я четко расставляю акценты. Сбалансированный учет национальных интересов двух государств. И поэтому сегодня, я думаю, это сказать, вот в этом плане просматривается очень хорошо перспективы. Когда говорят, как э, можно оценить для Украины решение э, принятое на съезде в России, я бы сказал одним словом позитивно, а двумя словами очень позитивно. Еще поставил восклицательный знак. Но э, я бы э, извлек уроки для нашего политического истеблишмента из того, что произошло в России. Россия показала, российский политикум показал высший класс политики. Я бы сказал, э, мастер-класс был продемонстрирован политики политике в России. Несколько лет назад, еще когда только избирался Медведев, была достигнута договоренность, что для того, чтобы Россия подымалась как страна, и становилась более могучей, крепкой, сильной, для этого нужно реализовывать долгосрочную стратегию. И чтобы стратегия эта не менялась, естественное соответствующие кадровые решения должны быть приняты через определенное количество лет. Договоренность такая была достигнута, и вот Россия продемонстрировала, как можно договариваться в политикуме и как можно выполнять. Вы смотрите, Медведеву сегодня 44 года. Ну, казалось бы, казалось бы сегодня, что бы ему второй срок не баллотироваться президентский, имея такую власть сегодня. Но были договоренности. Есть интересы государства, интересы России, которые прежде всего в угла ставятся. И соответствующее решение принято. А теперь берем у нас. 2004 год наши Путин и Медведев, только в образах Ющенко и Тимошенко стоят на сцене Майдана. Так же клятвенно оклянутся, что они за Украину, что, не щадя живота, они будут все делать для повышения блага Украины. Юлия Владимировна тогда даже э, красивую фразу сказала, что я даже портки стирать буду Виктору Андреевичу. Я не знаю, сколько портков она постирала. Не знаю. Информации такой нет. И в интернете не было. Но то, что даже когда она произносила эту фразу, она же сталкивала Ющенко со сцены, это заметили все. И пять лет выясняли, кто умнее, кто красивее. Втянули в позорную склоку страну, унижали страну на весь мир, развалили полностью власть, начали разваливать государство, ну, народ у нас мудрый когда дошло до развала государства, он просто этих развальщиков, слово такое некорректное, не сорок, развальщиков смел на выборах и вручил штурвал государства в крепкие, твердые руки настоящего национального лидера. Где сегодня те, кто договаривались? Где Виктор Андреевич? В политическом небытии. Где Юлия Владимировна? Вторая договорщица. Еще дальше. То есть наши договорщики, на уровне мастер-класса российского истеблишмента, именно помаранчевые и белосердечные, они выглядят детским садом. Они еще в коротких демократических, не выросли из коротких демократических штанишек и ходят в политических памперсах. Про ксения Ляпина, которая буквально два дня назад сказала, так у нас всего сегодня среди оппозиции нет настоящих лидеров. Ну, Юлия Тимошенко, это же карта в политическом отбое. А я ценю Гриценко, Наливайченко, там королевская. Ну, не доросли, они говорят, Ну, это не мы говорим. Это говорят, это говорил лидер помаранчевого Майдана, известный политик, государственный деятель Ксения Ляпина. Ей виднее. Но я думаю, все равно и уровень нашего э, оппозиционного политикума дорастет до уровня российского лет через 10, когда Виктор Федорович Анкович будет передавать их советную палочку уже в новоизбранном народному президенту. Когда мы стали понимаемы друг для друга на 10-12 лет, решение принимается вопросы. Вы знаете, тяжело всегда контактировать с человеком, которого ты не понимаешь, которого нельзя спрогнозировать, который непонятно как поступит. От такого человека всегда цураешься. Хоть в бизнесе, хоть в политике, хоть в жизни. А когда ты человека понимаешь и прогнозируешь, и знаешь, как он может поступить, тогда проще и свою позицию выстроить. И с таким человеком приятно всегда работать. Поэтому как только мы стали понимаемы для друг друга, сразу открылись двери для сотрудничества, в том числе и в газовой сфере. Я думаю, развязки будут найдены по многим вопросам, с учетом, еще раз повторяю, сбалансированного интереса двух независимых государств России и Украины.